Всем привет, с вами Егор, ведущий канала «Все о вашем ПК». Сегодня мы будем устанавливать процессор в материнскую плату. Вот я ее покажу. Значит, процессор у нас интеловский, так что вставляем его в Intel. Сокет 1150, значит, вставляем его в 1150. Так. Посмотрим. Вот он у нас процессор. Сейчас для вас. Прошу прощения, еще вообще не умею снимать. Вот он у нас Intel киллерончик. Это остатки термопаста. Это старый мой процессор вообще. Так что он у меня теперь как экспериментальный будет. И в этом ролике я покажу, как установить. А уже в следующем мы будем наносить термопасту и устанавливать кулер и этот радиатор. Значит, вот он у нас процессор наш интеловский. И вот он наш сокет, куда мы все будем вставлять. Его я уже открыл. Но думаю, не стоит заморачиваться над тем, как его открывать. Но все равно я заморочусь. Значит, вот она вот такая же стеночка. Мы ее вот так вот хорошенько отодвигаем. Блин, дуры не хватает. Такую хреновенькую. Что такое? Я не понимаю. Я просто не понимаю. Опа, все, отодвинули. Отлично. Главное, не повредите ничего тут. Я думаю, вы получше, поусерднее меня будете. Значит, вот видим пимочку, да, такая. Мы ее так вот, хопа, нажимаем на нее, и открывается у нас наш слот. Так. Все, отлично. Вот я покажу поближе. Значит, даже если вы новичок в этом всем, ошибиться тут будет даже вам достаточно сложно. Потому что процессор вы можете поставить только под его гнездом. Тут специально разработано для того, чтобы вам легче было устанавливать процессор, были установлены такие вот для дураков. Вот смотрите, вот я подношу процессор, и вот видите, вот она выемочка такая вот стоит, такая овальненькая, и с этой стороны. И нам нужно установить ее так, чтобы эти выемочки вошли в специальные гнезда. Вот оно одно гнездо, вот где два нет вот этих вот, видите, там два нету. И вот с этой стороны тоже два нету. И там вот как раз таки эти кругляшки находятся. Значит, мы подставляем процессор именно под них. Аккуратненько перехватываем его, держим его вот таким вот образом. И так, все у меня правильно, да? И мы его теперь вставляем вот сюда. Кстати, у нас был... Ой, елки, опять не сюда снимал. Сейчас, дубль 2. Кстати, у нас должен хорошо. Вот у нас. Так, это надо делать это намного аккуратнее, чем я сейчас делал. Я расскажу. Так что не обращайте внимания. Вот мы его установили, аккуратненько устанавливаем. Как видите, у нас все отлично. Все вошло. Пимпочка в пимпочке. И вот он у нас хорошенько стоит. Я просто снимаю, мне это делать неудобно, но вам, конечно, двумя руками это будет делать намного легче. Надо купить штатив будет. Теперь мы закрываем вот эту вот штуку. И вот этой вот нашей заглушечкой прижимаем вот сюда. И вот так вот. Все. Наш с вами процессор установлен. Но к использованию не готов. Так как нам нужно будет еще нанести на него термопасту, подключить его и подключить к нему радиатор охлаждения. А на этом все, друзья. Если я вам помог, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал и все вопросы пишите в комментариях. С вами был Егор, ведущий канала «Все о вашем ПК». Всем пока.